В принципе, уже многое сказано было и Ларисой Боровик, и господином Тарасенко. Поэтому я на тему проблемы облесения степей добавлю, в частности, что сделано в основном и какие масштабы этой проблемы. То есть мы сразу про... Вот. Значит, ну, то есть уже было сказано, что есть указ президента о том, что в Украине должны появиться 5% дополнительных лесов, 5% от площади страны. Есть региональные нормы лесистости, региональные нормы лесистости, которые говорят, что эти леса должны быть созданы преимущественно в степной зоне. Вот на этом слайде мы можем увидеть приблизительное соотношение, какие площади каждой из областей должны, по мнению Комитета лесного хозяйства, стать лесами. То есть это 4%, 4 всей степной зоны и 8% Крымского полуострова. То есть это колоссальные площади и в условиях, когда э, большинство земель, на которых можно вести сельское хозяйство, они распаеваны, естественно, речь идет исключительно о землях запаса. А земли запаса, опять же, это земли, которые нельзя использовать для сельского хозяйства. То есть буквально это и есть степи. У нас сейчас есть по разным оценкам около до 4% площади Украины в той или иной мере степями. Вот. И практически все эти земли должны быть облеснены. И выходит, что вот сейчас, буквально 16 числа, утверждена новая программа леса Украины согласно которой за следующие 6 лет в Украине должно быть посажено 413 тысяч гектаров лесов. То бишь тысяч, 430, извините, 430 тысяч гектаров степей мы можем потерять за следующие 6 лет в Украине. Вот такие вот Масштабы мы пытались это оценить, вот ориентировочно всего в Украине хотят облесить площадь степей равную практически половине Луганской области, в которой мы сейчас находимся. Вот. И э, проблема как бы э, важна еще тем, что сейчас это делается настолько массированными темпами, что в некоторых случаях уже сейчас есть случаи, когда уничтожены не просто степи, не просто места произрастания редких видов, а и объекты природно-заповедного фонда. Вот, например, первым таким случаем был заказник в Запорожской области, заказник в Поймарите бу. Вот мы можем обратить внимание вот на этот слайд. С тех же точек сделаны фото. То бишь до того, как лесники решили, что для охраны заказника рационально сделать там лес. И после того. То есть значительная часть его была уничтожена. Вот есть да, это да, это было немножко раньше, но сейчас и на этой территории посажены были был арбуз. Вот. Потому что, ну да, все, вот да, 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 да ценная древесная культура арбуз. После благодаря именно ар арбузу вот, удалось поднять этот случай на такой уровень, что у лесников в Токматском районе Запорожской области забрали вообще все земли необлесенные, которые были им ранее переданы. Это у нас была первая такая победа. И фактически вот, этот заказник. Мы тут видим беленьким цветом первые участки, которые были распаханы. Ну и в итоге после того, как фактически удалось отбить вот эту территорию, создалась некая такая общественная компания, которую мы назвали «Сохраним Украинские степи». Вот. И, собственно, два слова, главное, что я на самом деле хочу в этом докладе сказать, это немножко об этой компании. То есть сейчас к компании присоединилось около 20 общественных организаций и представителей объектов природно-заповедного фонда. То есть это не имеет финансирования, это не проект, вот, это некая такая вот группа людей, к которой можно, между прочим, присоединиться. Есть такая внутренняя электронная дискуссионная группа. То есть группа людей, которые ну, пытаются каким-то образом это дело остановить. Благо бы нас очень активно поддержала Минприроды, И вот многие те вот сдвиги, которые уже сейчас произошли, то бишь распоряжение территориальным органам Минприроды не согласовывать отведение подзависимых степных участков, присоединять к, обслед... к группам, которые будут обследовать зоологов и ботаников. Это все ну, исключительно благодаря природы. Кроме того, в ближайшее время планируется разработка проекта указа президента Украины о охране степей, поскольку... Ну, только новым указом президента можно что-то противопоставить уже тому, что сейчас есть ситуации с обресением. Вот. Планируется разработка, вот уже звучала сегодня программы степи Украины государственной, тоже, естественно, это потребует определенного времени. Ну и, естественно, мы начали некий мониторинг таких нарушений. Естественно, сейчас это около 20 таких маленьких ячеек по Украине, и большинство из них состоят из одного человека, который захотел присоединиться, скажем, оттуда, оттуда или оттуда. Вот. Поэтому очень было бы хорошо, если бы это приобрело более массовый характер. Вот, кстати, тоже такая ситуация. Вот эта вот территория тоже, это уже исключительно это весна, а результат указа президента вот этого. А это территория, которая должна была войти в... Она была зарезервирована под расширение огромного заповедника Еланецкая степь. Николаевской области. Мы видим вот эта вот первая фотография, она фигурирует во многих изданиях, журналах, на плакатах. И фотография практически с той же точки этого года, теперь там растет сосна. Вот. Лесники решили, что лучше ее быстренько распахать, пока ее не включили в природные заповедник. Вот. И это тоже близко размещенная территория, на которой произрастает тюльпан Гестера. Вот. Поэтому мы считаем, что в первую очередь нужно сделать ряд мероприятий, дабы это дело остановить. Во-первых, это законодательная часть, то есть программа Степи Украины, введение Степи вообще в законодательство как понятие, поскольку тоже уже прозвучало сегодня дважды. У нас нет понятия Степи в законодательстве, есть понятие земля деградированная, земля не подходящая для сельскохозяйственного использования, ну и, и всякие другие. Другие понятия неприятные. Поэтому, во-первых, нужно изменить законодательство, подстроить его под степи. Нужно на законодательном уровне запретить их уничтожение. Ну и, естественно, провести инвентаризацию. Вот это пример того, что наша организация на протяжении этого года пыталась проинвентаризировать остатки степных и полустепных биотопов в Киевской области. Это уже крайний север фактически лесостепной зоны, даже не степной, вот, но тем не менее были вот эти э, обнаружены вот, приятные маленькие зеленые контуры, которые действительно являются степными и полустепными на данном этапе. И плюс, наши коллеги из Национального парка в леса леса Харьковской области э, определили пока приблизительно э, значит, э, ну, вот эти контуры, это не есть контуры степи, это контуры, в пределах которых остались степные участки. Это требует более детальной ментализации. Такие схемы пока разработаны для Харьковской области и для Донецкой. И э, в ближайшее время мы хотим это более детализировать. И тоже спасибо Минприроды Украины. А уже сейчас даже вот эти приблизительные контуры, они уже сейчас учитываются как территории, на которых нельзя позволять зависение. Вот. Поэтому э, напоследок хочется... Ну, это тоже то, что я уже сказал. А, напоследок хочется все-таки предложить всем, ну вот все э, не безразличные проблемы степей, э, охраны степей, э, как-то больше уделять времени и, и этой проблеме, потому что изучение степей, возобновление степей это необходимая вещь. Но если сейчас не остановить проблему с в ближайшие 6 лет нечего будет охранять и восстанавливать фактически. Вот. И я хотел бы ну, там, ну, с самого начала говорить на да, два, два слова, меня хочет дополнить коллега э Глобашкин Валерий, вот, который является лесоводом, автором практически 90 научных трудов по лесоводству, вот, и его слово тоже о том, что думают лесоводы-профессионалы о зависении степей, тоже хотелось бы, чтобы прозвучало спасибо